Вот такие друзья ко мне приходят на работу. Я всегда с собой беру видеокамеру. На тебе сырок. Иди сюда. На. Друг ты мой. Оп, Алье, оп. Прыжок. Прыжок. Молодец, молодец. На задние ножки встаешь. Давай еще разок. Оп. Давай. Раз, два, три. Ага. Молодец. Дружище ты мой. На. Ну, беги, кушай.